Рад всех приветствовать на своем канале. Как всегда, с вами Иван Перепеличенко, кредитный эксперт и экономист. Сегодня мы затронем тематику мотивации, от чего она вообще зависит. Одной из главных причин мотивации – это, конечно же, критика как окружающих людей, нам незнакомых, так и среди родственников и знакомых. Еще самое, что актуально в мотивации – это когда у нас в жизни случается какая-либо проблема, которая нас очень сильно мотивирует к увеличению заработка, а также повышению по карьерной лестнице и также формирование новых путей связей и знакомств.